Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу ЯТБ, програма у центрі уваги. І сьогодні поговоримо про політичну частину угоди про асоціацію України з ЄС. В гостях студії сьогодні. Олексій Годований, активіст громадського об'єднання. Вітаю вас! Здравствуйте! І перед тим як почати наше обговорення, пропоную переглянути невеличкий відеоматеріал, який підготувала редакція нашого телеканалу. Угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом підписана вже більше ніж півроку. За цей час херсонці мали змогу, хоч би частково ознайомитись із основними принципами договору. Тож ми вирішили запитати у зустрічних перехожих, як з їхньої точки зору підписання угоди про асоціацію з ЄС вплине на Україну. Поки ми самі у себе не наведемо порядок, і поки ми будемо жити на дотації, цього нікого не буде. Нам много обіцяють. Но вот скажите, пожалуйста, из того, что обещают, что много выполняется. И другое дело. Я прекрасно понимаю, вы мой товарищ, или мы вместе, вы пришли и говорите, Иванович, мне нужно 100 гривен. Дай мне 100 гривен. Я тебе эти 100 гривен завтра или послезавтра или через месяц отдам. Но вы же меня не требуете, и вернее, я с вас не требую, чтобы вы дали мне какие-то проценты за это дело. А все те кредиты, которые мы берем и будем брать, не мы а наши дети и внуки будут за это дело расплачиваться. Пример Греции, ну как-то не очень вдохновляет. Пример Прибалтики, ну как-то тоже так не очень. Может быть, если бы мы до этого добивались пораньше, лет 10, это было бы, конечно, мы пошли по польскому сценарию, это было бы очень хорошо. Почему? У нас, бы не, у нас не было таких дыр финансовых. А сейчас война, конечно, вытянула очень много средств. Ну так, я скептически к этому отношусь. Это один шаг вперед, если так, с точки развития общества и человека. А шаг в, Россию, в сторону России это два шага назад. Поэтому мы движемся в правильном направлении и нас ждет нормальное человеческое будущее. Ассоциация это одно. Украина, я надеюсь, все-таки будет европейской державой. І ми будемо далі боротися за независимость нашу. Ми всю жизнь історію України, хто вивчав, всю жизнь боремося за незалежність і ніяк не доборемося. Але я вірю, що у нас це все впереді і все буде найкраще. Очікувано погляди херсонців розділились. Деякі з них бачать більше мінусів у співпраці з ЄС, інші сповнені оптимізму. Отже, ми почули думки таких пересічних херсонців, що вони думають про е, Асоціацію України з Європейським Союзом. Як Ви вважаєте, чому складається саме така картина, ну такі думки у людей? Ну, е, наверное, это все-таки связано с работой СМИ в этом плане. Потому что люди, е, к сожалению, и е, в ряді своих возможностей не могут детально знакомиться действительно с этим большим очень документом, который е, с очень большой в объеме. И они прислушиваются к тем мнениям медиа, которые высказывают разные точки зрения. Наверное, задача и вашей программы в том числе для того, чтобы людям обычными словами развеять многие мифы, которые существуют по поводу этой проблемы. А они действительно существуют, по тем высказываниям они действительно существуют в нашем обществе, в нашем городе в том числе. Мифу, стосовно угоды про ассоциатию. Ну, я э, сразу из сюжета возьму э, пример о том, э, что э, странам, э, не всем странам Евросоюз дал возможность экономического развития. Э, говорят о том, что страны э, бывшего соцлагеря, Восточной Европы, страны Прибалтики не смогли э, развиться и не дало никакого толчка. Это ну, неправда. Потому что, к примеру, возьмем сразу с прибалтики, это было э, про, в сюжете в нашем, о том, что э, там в действительности после э, вхождения уже э, в Европейский Союз э, ВВП на э, человека увеличилось в начале в процентном со соотношении, потом в разы. Это э, статистика, это не какие-то там доводы, вымыслы и так далее. Это статистика, голая статистика, голые факты. Если говорить, к примеру, об Украине за 90-й год, то э, Польша, Румыния э, и в том числе страны Прибалтики имели худшую экономическую ситуацию, чем сама Украина. И э, всего лишь навсего за э, первые годы еще тогда только ассоциации этих стран а именно румынии и польши то опять же экономический потенциал стран и совершенно изменился вместо импорта который туда шел стал экспорт потому что рынки европы они ну, колоссальные и несоизмеримые с теми внутренними рынками, которые есть у нас сейчас. Поэтому еще дальше о мифах. Мифах их очень много. Многие говорят о том, что если мы заключим с ЕС соглашение, то мы не сможем больше ни с кем договариваться в других экономических так, вопросах. Поширенный миф. Очень поширенный, очень действительно распространенный миф. К примеру, опять же про таможенный союз. В этом соглашении ничего подобного нет. То есть нет ни, никаких запретов на другие соглашения, экономические соглашения, таможенные соглашения и так далее. Кстати, в отличие от таможенного союза, в этом соглашении, наоборот, есть категорическое условие, в котором если вход в таможенный союз, то тогда все экономические соглашения существующей страны должны прекращаться. Но это, наверное, неправильный подход, даже логический. Чем больше... Мы многие годы пытались, как и Россия, к примеру, попасть в СОД. Досталось это нам очень сложным путем. И чем больше экономических соглашений между стран, это снижение сборов, пошлин, возможность свободной торговли и так далее, и так далее. Еще хотел бы остановиться на каком-то одном из мифов. Говорят о том, что если мы войдем опять же в ассоциацию и будем работать в полном мере, украинский производитель не сможет экспортировать продукцию, не сможет перейти на стандарты. На сегодняшний день около трети экспорта украинского уже связано с ЕС. То есть уже стандарты около трети наших компаний, около трети нашей продукции уже стандартизированы под Европу. Стандарты, да, действительно высоки, но так это нас толкает наоборот вперед. Еще хотел бы сказать о одном из мифов. К примеру, говорят очень такой смешной с моей точки, с моей точки зрения миф. Это о том, что если мы подпишем и полностью будем работать ЕС по политической части ассоциации, то нас заставят признать однополые браки. Но опять же, эти мифы, к сожалению, также, yes, э, также э, распространяют в СМИ. Откуда бы люди бы знали бы такое, правильно? Особенно, если там действительно такого не написано. Я хотел бы привести пример, что э, во многих странах почти в половине э, однополые браки запрещены. А в таких странах, как э, Польша, Латвия, Хорватия, Венгрия, и в том числе как и в Украине, это запрещено Конституцией. То есть э, ассоциация с, евро, э, с Европейским Союзом это партнерство и демократия. И ни, в коем, э, ни в коем случае не заставление изменять наши принципы, принципы морали и так далее. Поэтому, слухов этих гораздо больше, я остановился на тех таких популярных э, и тех, которые озвучили в сюжете. Ну, я хочу повернутися так до такого початку е, угоди. Це е, частина, е, яка є преамбула, загальні ціли, цілі та принципи. І, от, зокрема, там є. Такі основні принципи, які лежать в основі асоціації, передусім це забезпечення прав людини та свобод, повага до принципу верховенства права, дотримання принципів суверенітету, територіальної цілісності, непорушність кордонів і незалежність. На жаль, ми бачимо дуже тяжку ситуацію в нашій країні. Це анексія Криму, це події на сході України. Як вважаєте, враховуючи підписану угоду, чи допоможе вона Україні встановленні миру і відновленні своєї територіальної цілісності? Ну, хотів би обозначити, що кстати не только в преамбулі, а Одном из разделов там а, также есть отдельный пункт, который говорится а, действительно о территориальной ценности, сувери... признании суверенитета, признании принципов, которые заложены в документах ООН а, и тому подобное. Я хотел бы обозначить, что действительно, если а, заработает в полной мере, она уже работает а, ассоциация с Европейским Союзом, то а, Естественно, мы входим в европейскую семью. И гораздо больше усилий европейские партнеры будут оказывать и помогать нам для решения этих вопросов. Они очень щепетильные, щекотливые, они очень сложные. Это не говорит о том, что завтра по взмаху палочки волшебной что-то изменится. Но действительно мы говорим о том, что мы с Европой теперь живем или хотим жить по одним стандартам, демократическим Свободним стандартам, і європейські партнери будуть задумуватися і уделяти цьому більше і більше уваги. Ну чи може політична частина асоціації стати певним таким поштовхом до гармонізації законодавства України та ЄС ну стосовно тих же самих стандартів, до яких ми поки що не дотягуємось? Чи може от саме ця частина допомогти гармонізувати? Асоцію? Я скажу навіть по-другому. в нашем менталитете, к сожалению, хотя и не только, наверное, в нашем, мы любим, чтобы нас подталкивали. Европа благодаря этой ассоциации будет делать это гораздо активнее. У нас теперь нету уже выхода. Естественно, каждый раз европейские партнеры подсказывают и показывают, что здесь недорабатываем. Здесь не приняты законы, здесь не, э, не введено это, эти, не применены эти законы э, на местах. Они нам уже, э, это уже такой процесс запущен, что у нас нет выбора. И нам действительно будут, опять же, заставлять нас никто не будет. Мы должны делать все сами. Но нам будут подсказывать и подталкивать, что если вы хотите меняться, если вы хотите жить по новым, по новым свободным, экономически развитым правилам, то действительно это, эти отношения, это сближение даст большой, большой толчок. Ну, взагалі, мабуть, найбільш обговорюваний аспект угоди – це зона вільної торгівлі. Це те, що хвилює, ну можливо, кожного в Україні. І, зокрема, от є зараз така ситуація, коли Європа нам йде на поступку, і для нас відкрита торгівля з ними, тобто без, без мита. Без мита так, дякую. А ми ще поки що приймаємо тільки з митом товари. Як вважаєте, от, чи дійсно це є такою допомогою зараз Україні у ситуации, ситуації, що склалося? Опять же, в средствах массовой информации очень сильно освещалась эта проблема и разделились и эксперты, ну, скорее, не эксперты, а, освещение экспертов на два лагеря о том, что говорили, что это невыгодно, выгодно, а другие выгодно. Я всегда смеялся с этого, потому что ну, когда украинские товары спокойно, свободно, без сборов и пошлин могут с, еще с весны, этого года, с весны 2014 года продаваться и экспортироваться в страны ЕС. Это хорошо? Это, конечно, хорошо. Это наши, наши экспортеры могут гораздо большее количество товаров произвести, продать, Гораздо больше будет людей э, связано с этим, зарабатывать на, на этом, получать заработную плату. Действительно, э, большое спасибо Европейскому Союзу о том, что э, э, пошлины и сборы э, для нас они, э, вступят в силу только с 1 января 2016 года. Э, э, то есть да, дано э, большой период времени для того, чтобы экономика Украины получала деньги. А именно, это около миллиарда евро убрано тех сборов, которые мы бы платили в Европу. И наоборот, на сегодняшний день ЕС в одностороннем порядке пошло на то, что наши сборы и пошлины, они остались. То есть этим защищаются наши товаропроизводители. Я больше бы хотел бы сказать, что мы очень хорошо было бы дальше договариваться и, возможно, продолжить этот срок. Это было бы большой плюс для нашей экономики, но, наверное, может быть в какой-то мере и не совсем правильно, потому что тогда это, опять же, не подталкивает наших да, производителей да. Да, к развитию, к модернизации, к всем другим принципам, которые э, должны быть. Я всегда э, вспоминаю э, э, сюжет. Про наш большой автомобильный завод «ЗАЗ». Угу. Когда в 90-м году произвели автомобиль «Таврия». Да, она на рынке пробыла более 20 лет. То есть ее производили более 20 лет. Да, ее немного модернизировали, да, ее немного улучшали. Но это смешно. Это смешно, когда на протяжении более 20 лет на рынке Украины Производится и продается автомобиль, который ну, уже совершенно морально, технически устарел. Поэтому э, толкать толчки, такие, такие моменты, как опять же снятие тех же мыт, они дадут возможность, и желание, и требования к производителю меняться, что очень важно. Ну взагалі очікується, що зняття мит з товарів, які йдуть з ЄС, буде поступово поступово буде йти зняття, і це займе від 3 до 10 років. От як вважаєте, враховуючи ну ті реформи, які зараз плануються проводити в Україні, які вже почали трохи впроваджуватись цього часу, 3-10 років вистачить для українців, для українських виробників, аби все ж таки підтягнутися до стандартів? Ну, якщо з же таврії, то й 20 років mm -hmm. може не хватити. Поэтому, да, действительно, опять же, говоря о э, тех э, реформах э, либерализации, э, к примеру, э, сроки для ЕС, они короче, они 7 лет. Для нас они опять же э, делают для нас э, как бы э, скидку, для нас делают большой плюс, они увеличивают нас до 10 лет. А что касается нашего э, автопрома, то он э, растягивается аж до 15 лет. По поводу времени это очень э, интересный вопрос. Это больше уже сфера экономики, а не соглашение есть. Yes. Но есть такой принцип, когда бизнесмены и люди, которые владеют экономикой, они работают по тем принципам и по тем законам, которые существуют сейчас. Если они умеют зарабатывать в это время, зачем им меняться? Они зарабатывают деньги. Но если же стандарты будут меняться, это будет их подталкивать меняться еще быстрее. Поэтому сроки... Это очень такое понятие относительное. Опять же, говорю про Таврию 20 лет. 20 лет ничего не может поменять. А можно поменять и захотеть, и за год, и за два гораздо больше. Было бы желание, и, конечно, помощь наших европейских партнеров нашего правительства, как раз я думаю, дальше мы и об, и об этом поговорим, потому что кроме того, что ввести стандарты, существует много норм, которые надо поменять и помочь нашему производству, нашим бизнесменам, нашим экономистам развивать нашу промышленность и производство и торговлю. Ну действительно хотелось бы докладничше про это поговорить. Я хотел бы. Вернуться, наверное, к вопросу по поводу малого и среднего бизнеса. Один из мифов и вопросов, а сможет ли выжить так, так, малый или средний бизнес после соглашения. То есть малый и средний бизнес боятся, что не сможет ну, опять же, конкурировать, мало помощи и так далее. далее. Во-первых, опять же, на стандартизацию всех этих программ, спасибо европейскому союзу они выдают гранды и помощь они каждый год залож, это заложено в в нашем сотрудничестве с европейским союзом второй вопрос я хотел бы привести пример львова Ну уже как бы есть тут уже я даже по-другому скажу сми найти ну, отрицательных отрицательных мнений по поводу развития львова практически невозможно этот город шагнул на семимильными ну, уже шагами. Почему там так происходит? Они, кстати, уже с Европейским Союзом и без ассоциации пытаются работать, начиная с середины 2000-х годов. К примеру, это связано с планами Европейского банка реконструкции и развития. Есть гранды, есть программы, есть финансирование, под конкретные изменения в городе, под изменения инфраструктуры. Естественно, кто их, кто их осваивает? Его осваивает малый и средний бизнес. То есть привлекаются рабочие места, привлекаются местные фирмы, местное население в работе. То есть в данном случае развивается город, развивается бизнес. Бизнес уже работает по европейским программам, по европейским стандартам. Это того, что не хватает э, в городе Херсоне очень-очень-очень. Mm -hmm. э, здесь надо много брать примера. И, кстати, э, большой плюс уже есть в том, что э, эти программы написаны. Э, Львов э, и, и, и даже э, пытается поделиться с другими это городами. Уже досвиду, да, можно это проиграть. очень большой опыт, mm -hmm. который, который уже существует около 10 лет. И поэтому э, в данном случае развитие малого и среднего бизнеса наоборот если же переходить на эти стандарты вовремя не, задум... не отлаживать все на последний день как у нас у нас к сожалению вот такая есть привычка вот что вот завтра вступает закон в силу или какие-то изменения в силу вот завтрашние с числа мы будем его читать и к нему готовиться такая особенность. это неправильно это, к сожалению, неправильно, это надо менять все в нас. Ну, нас надо менять. И эти все возможности, эти все препятствия, которые есть сейчас, они будут нас подталкивать. А люди, украинские люди, очень работоспособные и умные люди, поэтому я уверен, что они будут изменяться и менять и свой бизнес, и свое настроение, и свое понимание к этому всему. Ну, все ж таки підсумовуючи нашу розмову у процесі змін, які мають відбутися в Україні, чи сприяє, дійсно сприяє от угода про Асоціацію України з ЄС? Звісно, так. да, да. можливість України приобщитися як до европейским ценностям. Європейські цінності – це, конечно, очень красивое название, но оно состоит из очень простых вещей: это как свободы. прав людей, это как отсутствие коррупции, это действительно справедливая судебная система, это экономическое развитие города, страны и каждого из нас. Поэтому это большой шаг и большая возможность для украинцев что-то действительно поменять. Все мы этого хотим, многие не знают, как сделать, а это возможность, которая Пошагово, поетапна, не сразу, але дає большие перспективи для всіх нас вместе. Дякую вам за цікаву розмову. На жаль, наш час вже вичерпано. І нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про політичну частину угоди про Асоціацію України з ЄС. І в гостях студії був Олексій Годований, активіст громадського об'єднання. Дякую за увагу і прощаюся до наступних зустрічей.